Прием, здорово всем! Сегодня у нас будет одна из самых крутых магниток, что у меня были. Это Imchose Jet75. И я хочу отметить, что это еще одна из самых тихих магниток, что я только слышал, а также с неожиданным строением. Но давайте начинать. В плане комплекта поставки здесь с Озона приезжает в транспортировочной коробке, уже дальше основная и красивая. Внутри следующая сразу встречает макулатуру, затем гайд по быстрым клавишам. Тут все стандартно, ничего необычного. В коробке с аксессуарами пуллер и два запасных магнитных свитча. Также кабель, который в тканевой оплетке с ферритовым фильтром и очень достаточной гибкости. Его длина 1,80 м. Ну а затем уже кофр от пыли с логотипом компании, а также сама магнитная клавиатура. Вроде как самый стандартный набор, ничего лишнего. Ну и думаю, что пришло самое время поговорить про внешний вид. Здесь у нас 75% клавиатура закрытого типа без нампада. Справа снизу есть подсвечивающийся логотип, а индикация капслока просто в клавише, то есть на лицевой панели нет дополнительных индикаторов. Порт для зарядки с верхнего торца по центру. На задней части 4 резиновых ножки с нереальным держаком, а также 2 двухуровневых ножки также с резинками. То есть максимально минималистичный дизайн, как по мне. Клавиатура не скользит по ковру, так как весит очень даже немало. Также сразу отмечу, что собраны исключительно, даже если вертеть в руках, нет лишних звуков при скручивании. Теперь будем спускаться до платы. Первым делом идут кепки. Здесь полагаю Cherry профиль из коробки. Если верить официальному сайту, это PBT материал, но из очень приятного есть подсветка символов. Правда, только английских, но русские символы также есть. Если верить ощущениям, символы ощущаются пальцами. То есть точно так же было в Ace 68. Толщина вроде бы стандартная, к кепкам вопросов у меня нет. Очень понравились. Ну и насчет кепок с русской раскладкой говорю именно за этого продавца. У него они с русской раскладкой. Что по поводу стабов? Они сидят в плейте преимущественно хорошо. Даже если шевелить пальцем, почти не двигаются. Смазка в стабах есть. Звучат длинные клавиши тоже очень неплохо, так что к стабам вопросов нет. Ну а теперь давайте про свечи. Это KL Magnetic God. Это линейные магнитные свечи с довольно легкой пружиной. Внутри есть несколько капелек смазки возле пружины. Что хочу отметить, более нежный звук при тайпинге и более похожий на обычную механику. Верхняя часть корпуса прозрачная. Вообще материалы корпуса классные и не скрипят в плейте, и 15 тестовых разборов переживают без проблем. В плане ощущений крайне легкое срабатывание, тайпинг прям классный. Но если у вас были до этого более тугие пружины, то придется привыкать. И также отмечу, что вобла клавиш почти нет. И вот теперь после тайпинга мне есть что сказать. Как по мне, именно эти свечи звучат очень приятно и даже тише, чем та же Ace 68 на TTC Uranus. Но полагаю, это все вкусовщина, но для меня это, пожалуй, первая магнитка, которая звучит не хуже обычной механики. Ну и если вам интересно, можно ли заменять свечи с Ace 68, то да, запросто. Только в софте их дополнительно надо будет откалибровать. Ну и давайте сразу про внутрянку. Тут могу смело заявить, если нет нужды вскрывать, не стоит, оно тебя сожрет. Это самое сложное вскрытие, что я помню. Чтобы разобрать, необходимо очень долго и муторно подковыривать верхний плейт ногтями и тянуть вверх, ну или выдавливать его вниз. Я оторвал кожу от ногтей, погнул карту, но вскрыл. На видео покажу крепление, но с другой стороны классно, что так крепко собрано, ничего не хрустит. Ну и мое самое первое удивление после вскрытия здесь гаскет маунт строения, то есть части плейта, обтянутых в резинке, лежат на нижнем плейте. Лекса я бы сказал, что нет, но отдачи в корпус при нажатии свеча тоже нет, то есть эта реализация тут не ради галочки, она действительно работает. На дне есть классно отформованная толстая силиконовая шумка и один единственный шлейф от порта зарядки к плате. На плате я бы сказал, что все очень хорошо, все аккуратно, неотмытого флюса нет. Исполнение платы нравится. Между плейтом и платой также есть шумка, как на картинке на официальном сайте. Тут не обманули, и это хорошо. Ну а также на сайте заявлен алюминиевый плейт, но я честно не уверен, так как по ощущениям пластик, но могу и ошибаться. То есть внутреннее строение очень удивило необычностью, а также хорошим исполнением, что даже при сильном скручивании нет лишних звуков или каких-то проблем. Ну понятное дело, есть веб-софт, как у дорогих магниток. Есть супер полное видео про каждый
каждую настройку, оно будет в описании. Ну а здесь же просто бегло пробежимся по основным возможностям. Ну, предлагаю переместиться в софт. Здесь у нас в веб-браузере можно выбирать клавиатуру. Если здесь у вас все на китайском, заходим вот здесь слева снизу, можем выбрать язык либо английский, либо русский. На первой вкладке сразу встречают настройки подсветки. Вариантов очень много, настраиваем так, как хочется. На следующей вкладке самое интересное — настройки триггера. Здесь есть как режим новичка с большим ходом 1,5 мм, ну а также режим Rapid Trigger с ходом срабатывания в 0,1 мм. Понятное дело, никто не мешает сделать настройку отдельных клавиш, просто выбрав их. Также после того, как купили клавиатуру, можно сделать калибровку. Заходим сюда, выбираем ваши свечи либо TTC, либо Kaila, и после этого нажимаем калибровку. Также в режиме Rapid Trigger можно все досконально настроить, ну и настроить еще мертвые зоны, если они требуются. На следующей вкладке можно переназначать клавиши, если это требуется, ну и также дополнительно записывать макросы. На следующей вкладке с продвинутыми клавишами здесь есть Rapid Snappy и много еще дополнительных штук, о которых я рассказываю в полном видео. На следующей вкладке настройки производительности можно включить дополнительные параметры, если это также требуется. Можно выбрать частоту опроса, заблокировать клавишу Win, ну и все, что вы видите на экране. На последней вкладке в прочих настройках можно обновить софт клавиатуры, если он у вас старый, ну либо восстановить заводские настройки. В общем-то все, функционально работает, все это хранится в памяти клавиатуры. А также лого с подсветкой регулируется сочетанием клавиш, которые указаны на макулатуре в коробке. Ну и если снова верить официальному сайту, то тут заявлена погрешность на свечах в 0,01 мм, что очень мало и круто. Не уверен, что получится, но на видео очень постараюсь это продемонстрировать, что свечи регистрируют нажатие при малейшем давлении. Но понятное дело, заранее лучше их все откалибровать. Думаю, что можно поговорить о цене и подводить итог. На официальном сайте такая сборка заявлена во столько денег. Если у нас по месту с быстрой доставкой, вот столько. Понятное дело, что всегда можно заказать из Китая с долгой доставкой. Если вы спросите меня, то мне Jet75 понравилось больше всех из M-Chose, так как тут более приятные по звуку свечи, но именно по тактильным ощущениям TTC Uranus нравится все-таки больше. Но в играх проблем не было совсем, так что если вы хотите именно магнитку, то M-Chose снова не подкачали. Ну и понятное дело, что в ближайшее время я постараюсь сделать видео со сравнением всех магниток от M-Chose, которые у меня есть. А потом будет еще сравнение с магниткой от Epamaker, а также дополнительно сравнение всех этих магнитных свечей между собой. Ну и также я еще настоятельно рекомендую поглядеть больше видосов про эту клавиатуру, чтобы составить более полное мнение. Ну а мое дело постараться максимально рассказать про девайс, а принимать решение уже только за вами. Надеюсь, данное видео поможет кому-то определиться с выбором. Премного всех благодарю за просмотр, всем добра. Ну а еще у меня есть телега, если что, там буду рассказывать о жизни этой клавиатуры, вдруг кому-то будет интересно.